Добрый день, уважаемые посетители интернет-магазина Душком.ua. Сегодня мы снимаем видеообзор про такой душевой бокс, как Artex ART L1812. Именно этот душевой бокс у нас идет в конце 812L. L означает левый угол. Есть точно такая же в конце с буквочкой R. Это означает правый угол. Ее габариты. Метр двадцать на 80, то есть ширина 80, длина метр двадцать. Идет. вся длина идет максимальной габариты по поддону то есть сам поддон идет 80 сантиметров ширина и метр двадцать длина сами уже витраж и внутренность она немножко меньше соответственно там может быть метр 17 на 77 сантиметров высота 215 этого душевого бокса чем уникален этот душевой бокс в этом душевом боксе все сделано с каленого стекла как задняя стенка, как центральная панель. Даже сама крыша сделана с каленого стекла. Каленое стекло, оно служит намного больше, чем любой другой материал. Поэтому даже и через 10 лет оно будет выглядеть очень достойно и красиво. Само по себе даже производство каленых стекол уже удорожает сам бокс. Если вы как бы обращали внимание, допустим, если вы там заранее выбираете душевые боксы, то уже наличие центральной панели в каленом стекле уже удорожает бокс как минимум на 2-3 тысячи гривен. А тут еще и дополнительная крыша сделана из каленного стекла. Что еще, кроме того, что было сказано, вы видите, дизайн какой очень действительно хороший, шикарный. Кроме еще качества все всего остального, мы видим, есть здесь деревянный настил из термодерева. То есть он не боится влаги. Помимо всего остального, у нас есть откидное сиденье, которое позволит нам принять гидромассаж сидя. Чем еще уникален этот бокс? Здесь 6 гидромассажных форсунок. В каждой форсунке по 9 отверстий тоненькие, которые точечно массажируют спину. Вы в любой момент можете принять гидромассаж, присев в сам бокс, что очень комфортно в нем находиться само по себе. То есть как бы все продумано. И а, так же самое есть, видите, еще полочка, а, куда можно поставить шампунь и так далее. А, ну и как во всех боксах, а, есть здесь ручной душ, тропический душ, а, сам по себе, как уже говорил, гидромассаж, смеситель, холодная и горячая вода, переключение режимов, то есть переключает на ручной, тропический, гидромассаж, ну и сам по себе компьютер. С помощью компьютера включается подсветка, еще дополнительная есть подсветка светодиодная в панели. Также само включается вытяжка и радио, то есть переключение волн, регулировка звука. Ну, на данный момент аналогов в Украине нету. Это один из самых лучших боксов, цена-качество, который есть на территории Украины. Сами, как вы видите, профиля в этом боксе сатиновые. Цвет стекол задних черный, темный, и передний, такой тонированный, можно его назвать графит. Двойные ролики сверху. И снизу одинарные э, на защелке. Э, все сделано очень качественно. Везде э, есть уплотнители на глухом стекле. Ну и на подвижных на дверях. То есть защита с двух сторон. Э, вода точно не вылезет с этого бокса и не попадет наружу. Помимо этого в вот, поддоне еще сделан бортик бортик примерно, что если его посмотреть поближе, может на сантиметр полтора высотой. То есть, если даже вода начнет поступать из бокса сюда, то она на пол ни в коем случае не, по ну, не вылится. Сам поддон сделан э, с акрила. Под поддоном у нас металлический каркас э, идет, который обшит стекловолокном. Ну, и сами ножки можно отрегулировать на пару сантиметров. Поэтому, если вы еще из Киева, вы можете прийти к нам, позвонить мы скажем, куда подъехать, то есть мы находимся на Миропольской 39, посмотреть, пощупать до покупки этот товар. Поэтому до новых встреч, выбирайте в интернет-магазине Душком Я. Хорошего вам дня!